Сегодня у меня необычное место обзора. И все потому, что пришло время позаботиться не только о доме, но и о своей машинке. Я давно искала такой помощник, и вот, наконец, нашла. Это беспроводной пылесос-воздуходувка. Заказала его, как всегда, на Wildberries, и сейчас покажу, что в комплекте. В коробке нас ждут 3 фильтра, 8 различных насадок, кабель для зарядки и салфетка из микрофибры. Пылесос достаточно мощный, и с ним удобно чистить даже самые труднодоступные места. А еще он может работать как воздуходувка, что тоже очень удобно. Особенно радует наличие специального кейса для хранения. Теперь не нужно думать, где его разместить. Также пылесос отлично подойдет не только для машины, но и для дома. Он мобильный, компактный и очень прост в использовании. Мусор собирается в контейнере, который легко снимается и моется, как и фильтр. Если вы ищете хороший подарок для автолюбителей, уверена, что такой пылесос станет отличным вариантом.